Прокидаєшся зранку і одразу тягне з'їсти щось солоденьке, так би мовити, для того, аби покращити настрій та зарядитися енергією. Дієтологи кажуть, солодке краще вживати у першій половині дня, щоб вуглеводи не перетворювалися на жир на стегнах та талії. Однак експерти з усвідомленого харчування зазначають, вуглеводи на сніданок можуть бути небезпечними, навіть якщо просто йдеться про традиційні каші. Здравствуйте! Поговорим о осознанном питании и о третьем мифе диетологии. Говорят, что нужно на завтрак есть каши и овсянку это очень полезно, это очень здорово, и будет организм от этого молодеть и работать хорошо. Немножечко не так, немножко неверно это миф, потому что утром строимся мы из белка, как и в принципе в течение всего дня. У нас есть такой гормон, как инсулин он начинает скакать от того, что мы даем ему углеводы. Например, завтракаем мы овсянкой или хлопьями, или чем-нибудь сладеньким, например, чаем, или кофе с сахаром, или булочкой, например, кофе с круассаном то у нас инсулин начинает снижать сахар в крови, потому что от булочки, от каш, от овсянки, от гречки, от любой каши поднимается уровень сахара в крови. Инсулин тут как тут прибегает и снижает его. Следовательно, опускает его на нижний уровень, на границу, и мы начинаем чувствовать такой тремор, хочу сладенького, хочу есть. И так целый день. Потому что, когда мы начинаем ходить сладенького, мы, конечно же, даем это сладенькое. Да? Начинаем перекусывать шоколадкой, печенюшкой. Опять чем-то таким, что вызывает вот, повышение уровня сахара в крови. Тут же приходит опять инсулин и опять его снижает. Вот такие качели не очень выгодны для нас, потому что со временем такого, через лет 10 такого образа жизни, таких перекусов, завтраков, и в принципе питания организм начинает говорить нам о том, что уровень сахара повышен. Это видно на анализе, если делать анализ крови. Поэтому потом это уже второй уровень сахарного диабета то есть второй тип. Есть еще первый тип когда уже колят инсулин. Поэтому нам не нужно, чтобы организм был с повышенным уровнем сахара, поэтому мы не даем утром углеводы, чтобы не было вот этих инсулиновых скачков. Как рекомендуется завтракать? На завтрак рекомендуется белок. Белок с клетчаткой, белок с углеводами не сочетается, поэтому у тех, кто, например, завтракает картошкой с котлетой, возникают неприятные ощущения в кишечнике, например, бурление вздутие живота, какие-то неприятные внутри ощущения, потому что углеводы с белком не перевариваются. Итак, завтракать нужно белком, но белком без углеводов. Углеводы можно потом, через полчаса или через час после приема пищи, тогда все будет хорошо и с инсулином, и с сахаром, но не рекомендую перекусывать углеводами, потому что такой же процесс и возникает. Мы поднимаем уровень сахара в крови, приходит инсулин и снижает его, и у нас возникает чувство Опять желание, хотение углеводиков, например, печенюшек, круассанчиков или шоколадок.